Сегодня 1 мая, машин нет, праздник, как говорят, мир, труд, май. Сейчас, наверное, так уже нельзя говорить в некоторых странах, но мы в свободной стране. Сейчас прокачу вас по городу, еду на работу. Как раз сегодня фериада, выходной день, никого нет. Вот только пару спортсменов бегают. Короче, просто кайф. Для сравнения, в понедельник покажу, как на работу поеду. Вот, как говорится, и создан канал по авторемонту. Короче, сегодня накидаю видео. Вот фактически первое видео на канале. Так что, как говорится, начало сделано. Но сегодня попробую закинуть видео, которые у меня там в телефоне остались. Старые видео, так сказать, которые не выставлял. Так что будет что посмотреть. Отлично. Вообще пустой город. Куча парковочных мест. Сегодня хоть и выходной, но там приехали две машины. Не заводится, что одна, что другая. Chevrolet Vectra, это как в России Opel Vectra, 2008 год. Даже не представляю себе, в каком кузове это автомобиль. Ну, сейчас посмотрим. И какая-то Audi тоже не заводится. Вот, сегодня хоть и праздник, но стараемся работать 5 дней в неделю, потому что в Аргентине много праздников, и если все их соблюдать, то и работать некогда. Но так как сегодня пятница, я думаю, не будем сбиваться с графика, поработаем немножко, хотя бы часиков до 2-3, ну а там уже домой прогуляемся, может быть. Сегодня там ярмарка русская. Зайдем там к друзьям, поздороваемся. Так, бензинчик у нас дорожает. 95-й 2070 79 песо. Ну, это в связи с тем, что баррель подорожал нефти из-за войны где там в Ираке, и подскочили цены. Было 1400, 1350. Это где-то был доллар. Сейчас 1,3, наверное, доллара. Ну, не так страшно, потому что рассказывают, там в Европе еще дороже, там в Германии почти 3 евро бензин. Так что еще продержимся. Если говорить насчет достатка там, то тут тоже не соглашусь. Здесь не меньше можно зарабатывать, чем в Европе, а тут даже и больше, потому что все-таки налоги не такие большие. Ну и много всяких вариантов заработать здесь. Меньше запретов, больше свободы в стране. Мужичок залез
крышу. И не боится упасть. Так, что тут по скоростному режиму? Здесь, да, неизвестно, наверное, километров 50-60, наверное, можно в городе. Ну, сейчас 40 еду. Обычно, когда будний день рабочий, то тут быстрее 40 не разгонишься. Сейчас вот уже почти 50 километров в час. Летим. Особенности работы светофоров. Горит зеленый, потом бывает даже желтый не загорается, сразу раз красный. И не успел, так не успел. Ну, проскочить можно. Вроде как камеры не фиксируют ближайшие секунды штраф. По штрафам тут, конечно, дорого. Прошлую машину продавал, нужно было погасить все эти все штрафы, налоги. Так там почти $2000 вышло. Это я за 2 года насобирал тут. Это я еще езжу так, как сказать, аккуратно, соблюдая правила, но тем не менее. Ну, к примеру, скорость превысить на 20 км в час, может, где-то $200 будет штраф. Сегодня что-то пасмурно, прям не 1 мая. Обычно ж привыкли, что 1 мая солнце светит, а тут все наоборот. Осень пришла. Ну, хоть такой жары нету, это хорошо. Уже отвыкли, это уже, наверное, 4-я зима или 5-я, уже не знаю. Ну, уже отвыкли от снега, но теперь мерзнем без снега. Уже разбаловались всем этим климатом. Сегодня еще скину видос, что за тачку я себе взял, сейчас на чем езжу. Это Chrysler Grand Caravan, старый, 2007 год, кажется. Но у него реальный пробег был 100 000, один хозяин. Тут ее брали еще 20 лет назад, новую. Спидометр в километрах в час, как бы такую, не этот самый, легально завезенную в страну. Так, нам направо, едем в Мартинес. Еще месяц работаю в Мартинесе, потом там снял этажер в другом месте, даже тоже за объездной дорогой, за Генераль-Пас будет, но ближе, там 8 квадр от Капиталя. Вот где бочка на Генераль-Пас, бочка и улица Конститушентес, вот там будет этажер новый. Не знаю, какой формат записывать на этом канале. Строго по железкам или такой сойдет. Не знаю, напишите в комментариях, так пойдет или все сухо по механике. Мотор, коробка и все.
мужичок раздает там салфетки. Им где-то покупают, они там по 500 песо продают по 2000. Ну, типа, у него написано там: вы поможете мне этим. Он там на коляске мужичок уже, не знаю, года 2 здесь стоит. Короче, заработок такой у них. Еще бывает фокусник тут стоит с кеглями, жонглирует там. Опа, приехали. Кто-то там тормознул. Тут мне уже раз въехали, помяли и без того помятый бампер. Один там паренек не соблюдал дистанцию. Так, сейчас включим свет. На этой машине датчика света нету, поэтому приходится включать, потому что выезжаем на коллектору. Это какая дублер в автомагистрали, дублер руты. И на дублере надо, ну, желательно свет включать. Не знаю, будет штраф, не будет, если не включишь. На трассе надо включать, на автописте. А здесь скорость уже 80, а слева за бетонкой вот здесь можно выехать, но она там платная будет, и мне до работы доехать где-то песо 800. Ну, это чуть больше, чем 60 центов. Вот это вот сейчас указатели вот автописта, а здесь коллектора. Вот сейчас можно вот сюда выехать налево, там будет платная дорога, а здесь ограниченная скорость 80 км в час, и едем зато бесплатно. А на автописте вот по левому ряду можно 130, ну и тут указатели. Короче, такой мужской канал получается, но, наверное, все-таки будем со всякими такими видосиками о жизни, об автомобилях, ну и какую-то техническую сторону затрагивать непосредственно по железкам. Такой мужской контент. Так, что мы едем медленно, чуть-чуть быстрее. На крышу просто веревочкой тоненькой привязал, ну и на всякий случай еще рукой держит. Как бы здесь вроде как бы и нельзя выезжать с таким грузом не закрепленным, но ездит. Он тоже везет на этот каблучок, пирожок, или как называют уже он, пакет, доски там еле завязанные.
парковка. Ну вот и приехали. Вот мы на работе, у нас тут маленький бардачок, как обычно. А вот Иван, да, это наш электрик, и много еще у него суперспособностей. Так что приезжайте, будем решать проблемы, да. Смотрите, вот такой вот опелевский мотор. Еще и на газе. Газ здесь этот не метан, пропан. Короче, машина не едет. Горит какая-то ошибка, надо будет посмотреть, что там горит. В эмиграции не просто, поэтому сначала чаек, а потом уже работа. Тут в Аргентине Opel называется Chevrolet. Ага, вот горит вот эта ошибка ТЦ. Это traction контроль, я так думаю. И машина не едет больше 100-110. Ключик горит. Если traction контроль, надо смотреть, что с датчиками ABS. Почему ABS не горит? Сейчас будем сканировать, посмотрим. А вот он, джорный, но не отличается хорошим двигателем. Так. Вот он был демонтирован двигатель. Короче, причина там какая? Изначально был отремонтирован мотор. Сейчас покажу. Вот он двигатель. В общем, был расточен блок. Расточили блок, поменяли поршня ремонтные, отремонтировали головку, фрезернули плоскости блока и головки. И в итоге человек поездил полгода, 4000 километров, и ехал по трассе, и у него произошел хлопок, и задымило все. Масло загорелось. Не то чтобы загорелось, просто испарения были. Коленвал, в общем, хороший. В плане того, что шейку ни масляного голодания не было, ничего не продрало. И, в общем, пробило шатуном. 2 дырки в блоке. Полопался здесь поддон. Балансирные валы тут целые, наверное, еще не вскрывал. Здесь тоже отверстие. Поршень сейчас покажу. Просто оторвала верхнюю часть. Так, наверное, не сфокусируется. А вот получилось. Вот получается поршень. Оторвала. Здесь палец на горячую ставится, но все было нормально. Просто видно, что вот трещина, как будто была алюминий, оторвала. Цилиндр целый, не поцарапанный. Сейчас покажу шатун, что с ним получилось. Здесь просто подушка крепится с саппорта де мотор, и шатун валялся здесь, не выпал. Вот так оторвала, разогнула. Ну и, соответственно, шатун. Это уже палец сдвинула после того, когда его оторвала. Потому что там на поршне, вот кусочки поршня, здесь нет никаких проблем, что там вылазило пальцем цилиндр, царапало, нет, ничего, все четко. Вот он просто, поршень откололся, нижняя часть, и все, вверх остался в цилиндре, а низ вылетел. Но продавец поршней дает гарантию на поршня 1 день. Так что, сами понимаете, что никакой гарантии не будет. Ну, оригинальный очень дорого. Поэтому сейчас хозяин машины ищет другой двигатель. Будем ставить. Смотрите, что есть. Это
Toyota Crown. Crown где-то 78-го года. 2.8. Покрашена какой-то такой краской странной. Зато тачка раритетная. Причем, если ее отмыть, не так все плохо. Запах старого шкафа. Даже запускался мотор. Даже автомат работает. Рядная шестерка. Здесь пытались мы отремонтировать карбюратор. Ремнабор там был, но там было все заржавевшее. Короче, получилось только добиться нормальной работы с новым карбюратором. Вот такой карбюратор. Поставили такой фильтр, приколхозили. Тут не работал бензонасос. Здесь электрический такой стоял. Ну, опасный, мог воспламенить весь автомобиль. Конечно, поменяли крышку клапанов, свечи, провода. Вот. Ну, вроде все работает. Немножко надо будет бензинчика долить, потому что там бензин старый, машина долго стояла. И еще раз проверить, как работает, и уже отдавать хозяину машинку.